Добрый вечер, здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. В Мирнинском районе за ночь сгорело 2 дачи, огонь унес жизнь мужчины. Об этом нашему телеканалу сообщили в единой дежурно-диспетчерской службе района. Первый пожар вспыхнул в 4:30 утра, строение спасти не удалось. Общая площадь повреждений 25 квадратных метров, это дом и соседская теплица, сообщили в пресс-службе ЕДДС. Второй пожар вспыхнул в 6:30. По данным ЕДДС, в огне погиб хозяин дачи 67-го года рождения. 8 лет строгого режима получил житель Нерюнгри за убийство знакомой. Как сообщили в Следственном комитете, в ночь с 15 на 16 июня этого года обвиняемый со своей знакомой распивали спиртные напитки. Находясь в состоянии алкогольного опьянения из личных неприязненных отношений, вызванных конфликтом, мужчина нанес потерпевшей 60 ударов ножом в область туловища, головы и верхних конечностей. От полученных травм потерпевшая скончалась на месте преступления. Приговор вступил в законную силу. Также в Нерюнгри 3 года условно получил сотрудник ДПС ГИБДД по Нерюнгринскому району за превышение своих полномочий. В судебном заседании установлено, что осенью 2015 года подсудимый, будучи действующим сотрудником ДПС ОГИБДД по Нерюнгринскому району, превышая свои должностные полномочия, внес в реестр регистрации транспортных средств ложные сведения и исправления, искажающие действительное содержание о технических характеристиках и номерах агрегатов транспортного средства с целью постановки на учет технически неисправного автомобиля. Суд с учетом мнения государственного обвинителя по совокупности преступлений назначил подсудимому наказание в виде лишения свободы сроком на 3 года условно, с испытательным сроком на 2 года, с лишением права занимать должности, связанные с осуществлением функций представителя власти в правоохранительных органах, сроком на 2 года. Тем временем в столице республики водитель совершил столкновение 3 автомашин и скрылся с места происшествия. Полиция объявила розыск. Накануне около 9 вечера неустановленный водитель на Toyota Camry столкнулся с стоящей впереди Toyota Corolla под управлением 56-летнего водителя. Потом он столкнулся с Toyota Premio, за рулем которой находилась 34-летняя женщина. Выйдя из машины, нарушитель пешком покинул место происшествия. В больницу попала водитель Premio, у нее различные травмы и ушибы. Лиц, обладающих какой-либо информацией о месте нахождения гражданина Ткачева Владимира Николаевича, 1990 года рождения, просим сообщить по телефону 127 или по телефону в Якутске 47 35 65. 28-летний житель села Жархан Нюрбинского района Якутии подозревается в нелегальной перевозке пассажиров через реку. Об этом нашему телеканалу сообщили в пресс-службе Восточно-Сибирского следственного управления на транспорте Следственного комитета России. По версии следствия, 25 октября 2018 года около 10 часов 45 минут по местному времени подозреваемый оказывал услугу по перевозке за денежное вознаграждение 5 пассажиров на моторной лодке «Казанка» по акватории реки Марха в период закрытия навигации для маломерных судов. Оказывая судоводителям услуги, и отвечали требованиям безопасности жизни и здоровья пассажиров. Водное судно по своим техническим характеристикам, нормам укомплектования, индивидуальными и коллективными спасательными средствами не отвечало требованиям действующего законодательства Российской Федерации. Моторная лодка не оборудована спасательными кругами, отсутствовали средства пожаротушения, имелись численные сквозные повреждения на корпусе. Пассажиры перевозились без спасательных жилетов. И вновь о преступлениях с использованием новых технологий. Неизвестные из Москвы снимали незначительные суммы со счета госслужащей из Якутии, похитив более 104 тысяч рублей. Как сообщили в пресс-службе МВД, с зарплатной банковской карты женщины происходили несанкционированные снятия денежных средств. При этом СМС-уведомления не происходили. Обнаружив недосдачу на счете, женщина сразу его заблокировала, затем обратилась в обслуживающий банк за выпиской. Выяснилось, что все транзакции происходили из столицы страны. Первое хищение произошло 16 октября, последнее датируется 4 ноября. При этом свои данные потерпевшая никому не сообщала. В Москве платила за гостиницу и совершала покупки. Еще раз напоминаем о кибермошенничестве и призываем к осторожности. В международной повестке первая волна мигрантов из каравана прибыла к границам США. Власти Соединенных Штатов готовятся встречать все новых беженцев и устанавливают баррикады и колючую проволоку, рассказывает Никита Конев.
Первые мигранты из каравана, движущегося в Соединенные Штаты из Центральной Америки, достигли цели своего пути. Порядка 400 человек решили обогнать остальных, сели в автобусы и добрались до границы, где их ждал металлический забор. И в ближайшие дни переходы станут куда как более негостеприимными. Американские солдаты готовятся установить дополнительные ограды, баррикады и колючую проволоку. На границе ждут главу оборонного ведомства США Джеймса Мэттиса. Он впервые прибудет туда после переброски нескольких тысяч военнослужащих в Техас, Аризону и Калифорнию. Около 7 тысяч человек движутся из стран Центральной Америки в Штаты вот уже месяц. Они бегут от нищеты и внутренних конфликтов своих государств, рассчитывая найти новый дом и работу в США. Однако Белый дом не намерен радушно открывать границу. Дональд Трамп делает все возможное, чтобы не пропустить мигрантов. Так он подписал указ, который фактически не позволяет предоставлять убежище нелегалам. Министр обороны Израиля покинул свой пост, а Виктор Либерман почитал неприемлемым перемирие с группировкой Хамас, рассказывает Никита Конев. А Виктор Либерман, министр обороны Израиля, объявил, что уходит в отставку. Он посчитал перемирие, достигнутое между властями Израиля и группировкой Хамас, цитата, «капитуляцией перед лицом терроризма». Что касается интересов безопасности, в первую очередь необходимо решить проблему с Югом. Она превалирует над остальными вопросами, и слабость, которую мы продемонстрировали, еще скажется на других фронтах. Если бы я остался на посту, я бы просто не смог смотреть в глаза жителям южных регионов. Либерман подчеркнул, его партия, национально-патриотическая «Наш дом Израиль», также выйдет из правительственной коалиции. Для премьера Беньямина Нетаньяху это может оказаться серьезным политическим ударом в преддверии парламентских выборов. В последние дни с территории сектора Газа по Израилю было выпущено более 460 ракет и мин. 1 человек погиб, десятки пострадали. В ответ авиация «Цахал» нанесла удары по 160 объектам Хамас в регионе. С понедельника были убиты 7 палестинцев. Перемирие удалось достичь благодаря посредничеству Египта. Однако в Израиле многие остались недовольны таким завершением конфликта и вышли протестовать на улице. На этом пока все. Берегите себя.